Приветствую всех зрителей канала Причины здоровья. Меня зовут Александр, я автор этого канала. И сегодня мы поговорим на тему шеи, как укреплять шейный отдел позвоночника, каких упражнений, движений, положений следует избегать. Это очень важно, потому что от шеи зависит течение крови в голову. Через шею проходят две позвоночные артерии. Они находятся в задней стороне шеи, и две сонные артерии. Именно эти 4 кровеносных сосуда несут кровь в голову, в том числе в мозг. Ну, понятно, что самочувствие, работа всего организма зависит от того, получает ли мозг достаточно питания, питательных веществ или нет. Поэтому вопрос о том, как обращаться с своей шеей, актуален абсолютно для каждого. По крайней мере, для каждого, у кого есть шея, у кого есть голова, то есть практически для всех. Итак, переходим к ответу на вопросы. Первый вопрос. Назовите вредные положения для шеи, то есть чего следует избегать. Прежде всего, важно избегать закидывания головы назад. Вот посмотрите на такой интересный макет шейного отдела. Здесь мы видим 7 шейных позвонков, затылочную кость. Хорошо показан аксис, второй шейный позвонок, атлант, первый шейный позвонок. И вот когда мы закидываем голову назад, обратите внимание, сразу сближаются между собой отростки позвонков шейных. Сразу укорачивается, здесь есть такая выйная связка. Ну и здесь видим красным обозначены кровеносные сосуды. Вот эти самые позвоночные артерии. И они могут сдавливаться в этом положении головы, когда она закинута назад. Особенно если это надолго. Человек берет и, подпирая подбородок руками, например, закидывает голову назад. Это вовсе не безобидно, вовсе не безопасно. Еще могут также сдавливаться нервы. Здесь желтым цветом обозначены нервы шейного отдела, которые обеспечивают иннервацию и области горла, например, некоторых частей головы, а нижние шейные нервы обеспечивают иннервацию рук. Поэтому, кстати говоря, бывает так, что не имеют руки. Ночью, в положении лежа, многие жалуются, что не имеют руки, а причина в том, что нервы-то сдавлены. Компрессия нервов возникла. Поэтому нужно быть очень осторожным и уметь правильно обращаться к своей шее. Что же делать? Многие подумают, что может быть тогда шею вперед надо наклонять и голову, соответственно. Может быть вот это положение идеальное? Нет. Дело в том, что все хорошо в меру, и поэтому если мы очень долго находимся в этом положении, то что происходит со связками и мышцами задней стороны шеи? Они растягиваются. И если они очень долго находятся в этом положении, а когда они находятся долго в этом положении? А когда мы долго смотрим в сотовый телефон, например, или в планшет, или еще что-то делаем с вытянутыми руками, очень многие люди имеют привычку наклонять голову и шею. Здесь у них все растягивается. И если это по несколько часов в день, то, естественно, все это даром не пройдет. Организм спасибо за это не скажет. Слабеют очень важные задние мышцы шеи, они называются длинные разгибатели шеи. И они уже не могут стабилизировать позвонки так, чтобы они не разбалтывались, были все на своем месте. Возникает нестабильность шейного отдела позвоночника. И усиливается с каждым днем, если мы продолжаем подолгу находиться в таком положении. Ну, это отдельная тема. Что касается вредных положений, вот еще такое можно назвать. Боковое искривление шеи. Когда мы искривляем шею в боковую сторону. Естественно, вот та часть шеи, которая здесь находится, она укорачивается, точнее укорачиваются боковые мышцы шеи, связки, и вот здесь возникает ненормальное давление на нервы, на кровеносные сосуды шеи. И неудивительно, что, например, в соответствующем ухе может появиться звон или шум, нарушается кровоснабжение соответствующих отделов головы, в том числе района уха, страдает слух. Поэтому вот этих положений, когда мы, например, лежим на боку, опять же смотрим, может быть, в телефон, так вот опираемся рукой
опираемся головой о руку, точнее, и подолгу лежим. Этого всего тоже стоит избегать, подолгу, по крайней мере. 1-2 минуты, ничего опасного. Потом следует уравновесить это, соответственно, симметричным положением. Приняв симметричное положение, уже вот этой рукой, оперевшись о другую сторону головы, в идеале. Ну а если вы так подолгу, 10, 20, 30 минут проводите, то, конечно, это приведет к определенным негативным результатам. Следующий вопрос. Какие движения для шеи самые вредные и чего, соответственно, следует избегать? Речь еще идет не об упражнениях, а именно о движениях. Это, конечно, резкие движения. Всевозможные резкие движения, когда мы слишком быстро крутим шейным отделом. А шейный отдел, он самый хрупкий, самый уязвимый во всем позвоночнике, по сравнению с грудным и тем более с поясничным отделом. Естественно, с ним надо обращаться особенно бережно. Не вращайте головой слишком амплитудно, то есть не делайте вот такие очень такие размашистые амплитудные движения, их следует избегать. Даже если кажется, что вот это то, чего не хватает. Можно, к сожалению, защемить себе нервы, сосуды, и потом возникнет опять же нестабильность, подвывихи шейных позвонков. Так что будьте с этим аккуратны, особенно если мышцы шеи не тренированы, если они уже слишком слабые. Что еще? Следует подчеркнуть, такую тему выделить, как правильно поворачивать шею. Вот мы хотим повернуть голову в одну сторону или в другую. Что надо делать при этом? Оказывается, очень опасно делать это в сутулом положении, вот в таком, когда при сутулости всегда ведь шея выпечена вперед, задняя сторона такая укороченная, да? И что происходит при повороте в этом положении? Вот представьте, что шея уже выпечена, человек сутулится. Чем опасны повороты в этом положении? А тем, что слишком большое движение происходит в нижней части шейного отдела. А он не предназначен природой к большой ротации, большим поворотом. В норме, когда у нас шейный позвонок, шейный отдел более ровный, движение происходит вот где. Здесь на этом макете показаны два первых шейных позвонка. Аксис, второй шейный позвонок, и атлант, первый шейный позвонок. Вот здесь у аксиса есть специальный такой зуб, его называют, такой отросток. И атлант в норме спокойно вращается, вот голова поворачивается, шея, соответственно, в верхней части хорошо поворачивается, если нам требуется повернуть голову влево или вправо. Вот это нормальное, безопасное физиологическое движение предусмотрено самой природой. Но если есть сутулость, к сожалению, наибольшее движение при повороте головы происходит в нижних шейных позвонках, в этом районе. И они начинают разбалтываться, возникает болезненность, ну и нарушение мозгового кровообращения, потому что это все влияет на кровеносные сосуды. Поэтому учимся правильной осанке, делаем особые упражнения и, соответственно, восстанавливаем повороты в верхней части шейного отдела позвоночника. Следующий вопрос. Какие мышцы надо расслаблять и какие усиливать, если мы хотим укрепить шею? Очень важный вопрос, потому что далеко не все мышцы следует усиливать и далеко не все мышцы следует расслаблять. Чаще всего, при сутулости всегда, следует расслаблять вот эти мышцы подзатылочные. Они находятся на границе головы и шеи сзади. Они соединяют как раз вот здесь можно хорошо понять, соединяют затылочную кость, здесь они крепятся и соединяют череп, получается, с первым шейным позвонком и со вторым. Это косые мышцы, прямые мышцы, вот вся эта группа мышц называется подзатылочные. Их надо расслаблять, например, с помощью вот таких простых массажных техник. Делайте закрытый кулак, то есть помещайте большой палец под остальные 4 пальца, и вот этими выступами костными, вторыми фалангами больших пальцев массируйте область под затылком. Аккуратно, не слишком сильно. Делайте вращательные движения такие
от 30 секунд до 1 минуты примерно, прорабатывая вот эти участки. В норме они безболезненные, но при сутулости не всегда болезненные, потому что при спазме всегда возникает болезненность в мышцах. Это одно из полезных упражнений, которое помогает улучшить кровообращение в районе шеи и головы. Также следует расслаблять лестничные мышцы. Вот здесь они находятся под вот этой вот грудино-ключично-сосцевидной. Боковые мышцы шеи, проще говоря, их надо расслаблять, потому что они при спазме нарушают нормальное течение крови, нормальный приток и отток крови. Для этого может помочь специальный такой постукивающий массаж, например, когда мы наклоняем шею и голову в одну сторону чуть-чуть и постукиваем. Вроде бы ничего особенного не делаем, на самом деле воздействие такое вибрационное, очень полезное, ну и приятное происходит. А усиливать нам нужно, например, грудино-ключично-сосцевидные мышцы. В видеокурсе укрепления шейного отдела позвоночника об этом подробно рассказывается, показывается, объясняется смысл каждого упражнения. Так вот, грудино-ключично-сосцевидные надо усиливать. Они очень близко находятся к сонным артериям. Если не слабые, то, соответственно, замедляется кровоток через сонные артерии в голову. А сонные артерии несут 70% крови, необходимые для мозга, каждую секунду, каждое мгновение буквально. И если течение крови замедлено, то, соответственно, человек страдает от понижения концентрации внимания, ухудшается память, часто также страдает зрение, слух. В общем, о сонных артериях, а, соответственно, об этих передних мышцах шеи следует заботиться. Делать специальные постепенно усиливающие упражнения. Полный видеокурс упражнений, который называется «Укрепление шейного отдела позвоночника», можно заказать по электронной почте. Он включает в себя более 40 специальных упражнений и массажных техник, которые помогают освободить от сдавливания, от компрессии сосуды и нервы шеи, усиливая слабые мышцы и расслабляя перенапряженные мышцы шейного отдела позвоночника. Кроме того, по электронной почте можно заказать видеокурс «Укрепление нервов и сосудов мозга». В этом видеокурсе предлагается программа из 70 особых упражнений, помогающих улучшить мозговое кровообращение благодаря нормализации тонуса мышц шеи и головы. В результате восстанавливаются и укрепляются все умственные способности, в том числе память, речь, мышление, способность концентрировать внимание, улучшается работа тех центров мозга, которые отвечают за зрение, слух, обоняние, осязание и вкус.